Слава Україні! Ми батальйон К2. На відео ви побачите ефектний підрив МТЛБ противника та добивання залишків штурмової групи. Це на відео ми спостерігаємо ночну охоту наших наших, мавіководів, наших ну, наших бомберів. ночних. Противник намагається і піднести і воду і, і БК своїм. Свої. Некоторые ну, зайти к нам на позиції. Особенно очень хорошо, когда противник, ну, за которая которое придается этим бригадам, они не знают местности. Они знают только одну тропку, куда идти, там, прямо, и, там, прямо и назад, или вправо, и все. А когда над ними появляется дрон, они просто в хаосе, не знают, куда бежать. Такая рыбалка нам по душе. Он, скорее всего, даже не знает, что у него справа железная дорога. есть 300 сейчас один борт будет уходить на замену уже подлетает второй борт который добьет здесь было то что противник несколько человек запрыгивал к нам в окоп ночью пыталась там укрыться за всякими бревнами, досками со старых разрушенных блиндажей. На утро пацаны его находили и выбивали. Видно очень хорошо, что попадание было в ноги, напичкало осколками ему полностью. И вот еще второе добивание. Бомбочек мы не жалеем для них. Здесь мы наблюдаем, как противник пошел мотолыгой, насколько я помню. Начался утренний штурм. Когда погода на их стороне, очень сильные туманы были. На рассвете так далеко в дроны не видели. всех порах идет опять тот же укреп тот же маршрут них он протоптан хорошо не знают, что там ничего не заминировано идут уверенно Есть подрыв. Наше минное поле сработало отлично. И плюс еще пацаны с РПГ валят по нему. После такого думают, что там вообще никто не должен выжить. Такое создание, я не знаю, сколько раз они подрываются, все равно выходят с машин, бегут на уверенных. Вот группа, которая двигалась, там отделение, начинает отходить в посадку в серяковую. Это на видео показано, как попала на шейпи и машину добивает. Вся броня горит, но все с машины уйти не смогли. Походу все-таки минное поле сработало, может перебило бойцу ноги. против пивишек и мангалы понаваривали и мешки с песком позасыпали. на что, готовится конкретно, пацаны. Все равно даже группа если подорвалась, но свой план она не оставила, продолжает двигаться в сторону нашей позиции насколько их заставляет, чтобы они так бежали вперед. Здесь им, конечно, повезло. <как> Сброс был чуть-чуть неудачный. Если бы попало в яму, 2-200, стопроцентное было бы. Скорее всего, командир групп, группы, ведущий. Потому что видно, как общается по рации, докладывает наверх обстановку. Юник сумел все-таки дойти до наших окопов, до нашей килл-зоны. Так подловил его fpv шник сзади. Вроде так удачно, так удачно, зашел и все равно противник побежал дальше. Наверное, все-таки не зацепил осколками. Но запрыгнул без оружия. с оружием тут не проблема. Тут столько трупов, столько автомата валялось, что тут найти был автомат достаточно легко. Это очень резвые пацаны, особенно вот старшие, которые по нам стреляют. Видно, что человек на большом опыте. Больше часа пытались их подловить дронами, сбросами. Но пацаны умно, они сначала видели, когда подлетает там Mavic, со сбросом. Не выжидали, поначалу по нему стреляли. И в момент того, как выходил сброс, летела граната, там бомба. Все, они сразу делали рывок в сторону, начинали отбегать. осталась тройка один уже был из них тяжелый 300 он, он лежит посередине он даже уже толком не вставал Его тяжел, тяжелее всего было убить. Всех остальных, может, там по 300 или половину группы уже было 200. А у него хоть видно, что осколки залетают, все равно пацан бегает и бегает. Мы все ждали, когда он просто выбежит с окопа и начнет текать. ну нет, он только докладывал по рации, все время перебегал. Здесь мы уже применили другую методику. Мы поняли, что пацан шустрый. На все дроны он старается обращать внимание. И пивишник сахар просто начал кружить постоянно над ним. Отвлекал. И в этот момент подлетел АУТЛ и сбросил на него. группа успеха не добилась. Шла зачистка полноценного блиндажа и вдруг мы кого-то где-то пропустили, не дочитали человека. И то, что там где можно было приныкаться, мы уже дочищали. На видео видно, как едет вторая группа. Вот, ну, тот парень, который все время суетился, бегал по окопу от наших сбросов, это был старший с перехватом. Мы очень часто проходили перехваты, что он докладывал старшему, что они там не выдерживают, они хотят отходить. И все время им старший говорил, типа, ждите, вторая группа, она подходит, все будет нормально. Поэтому мы эту группу уже ждали. Мы начали с «Тволкой» уже заранее работать, уже погода тогда развинилась. Мы уже эту группу ждали и хорошо тогда арта начала наваливать. Ну плюс FPV уже были на подходе. Он тогда притормозился, у нас там было быстро, мы скинули там, есть у нас одна мина, минирование такое небольшое. И во время штурма пацан просто полетел, быстро положил там минку. И скорее всего, когда она подорвалась, что-то что, -то, что -то вышло из строя в Маталыхе. И она там притормозилась. Здесь на видео плохо видно, но тогда противник загрузился и просто выбежал в посадку соседнюю. Здесь был подрыв. Это отработали наши FPV. Здесь мы уже только добивали fpv потому что со сбросом туда низко не подлетишь. Там везде рядом посты противника.